Ветер прошел сильный и подбивал основной снег деревьев. Так они все были в снегу. Но самое интересное, сейчас остались такие точки, точечные комки на деревьях. Если у кого есть фантазия, можно смотреть, представлять разные виды животных, зверьков. Смотрите, сколько. Вот тут, там дальше. Одно зверье сидит на ветках, особенно на березе. А вот там дружочек выглядывает. Морозы спадут, потом можно будет на лыжах походить по лесу. Сейчас холодно. Ну, пошли дальше. Зима.